Я устала от ремонта и стройки. Устала от того, что нужно постоянно таскать что-то тяжелое, что-то вечно намазывать и размазывать, пилить и строгать, ждать, пока соберут какую-то мебель, но при этом на сумках жить тоже уже надоело. Надоело делать всякие мелкие недоделки, которые бесят, но их надо сделать. Я считаю, что я имею право немножко устать от ремонта, который длится уже более года и еще будет длиться долгое время. А вы как, любите ремонт или уже надоел?